Здравствуйте, дорогие друзья! В этом видео я хотел бы рассказать, как настроить вашу ленту новостей. Если у вас много сообществ, в которых вы состоите, много друзей и много всякой чепухи в ленте, вы не хотите все это читать, а нажимать по одному вот так, скрыть из новостей очень долго, тогда есть другой выход. Нажимаем на плюсик в моих новостях. Убираем галочки со всего, затем нажимаем ⁇ Добавить вкладку ⁇ появляется вот такое окошко и создаем название для нашей ленты например юмор я хочу смотреть смешные анекдоты и так далее затем здесь нажимаем скрыть все затем в поиске пишем название групп которые мы хотим добавить ну я пишу прикол и вот множество групп добавляю те которые я хочу видеть в своей ленте затем сохраняю и все. Вот моя лента, которая называется Юмор. Здесь будут показываться новости только с тех групп, которые я добавил. Что ж, спасибо за внимание, друзья. Надеюсь, это видео стало для вас полезным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пока!